Всем привет! Записываю небольшой обзор на портативную пишущую машинку Москва 4 модели после реставрации. Работа над машинкой заняла около недели. Я довольно скрупулезно подошел к работе над этой машинкой. Я эту машину почти всю разбирал, чистил, тщательно прочищал механику. Корпус я полностью перекрасил в кремовый цвет. Вместо серой шагрени, старой облезлой. Также шрифт я подпаял, чтобы строка была ровная. И сейчас я на этом моменте в редакторе ставлю фотографию получившегося шрифта. Также поработал над клавиатурой. Все кольца я снимал, каждое кольцо полировал. Трафаретки эти заламинированные помыл и все собрал как было. И в результате получился вполне неплохой экземпляр. Машинка выставляется на продажу, ее можно приобрести через самовывоз в Ростове-на-Дону, либо доставкой транспортной компании Боксбери или деловые линии или СДЭК. На канале уже есть видеоинструкция к Москве 3 модели, еще старой сталинской. Это выпущено во второй половине 50-х годов. И в работе она ничем не отличается от 3 модели. С первого взгляда можно их даже спутать, но небольшие, точнее даже не небольшие, а такие конструктивные изменения между этими двумя моделями есть. Итак, рассмотрим основные функции машины. Машинка оснащена необходимым набором функций, только вот самые основные, необходимые для комфортной работы. Установка бумаги. Прикладываем листы бумаги, сразу 3 листа, на щиток каретки, чтобы бумага стояла ровно. Одной рукой придерживаем бумагу, другой рукой прокручиваем ручку вал от себя, приподнимаем планку и прижимаем ею бумагу. Перемещаем каретку в начало строки и можно печатать. Машинка вышла уже после введения ГОСТа 53 года о новой раскладке и оснащена удобной современной раскладкой и Цукен. Ход клавиши машинки довольно-таки жесткий, но приятный. И машинка подойдет для каких-то небольших заметок, печати цитат, стихов, писем. То есть, конечно, если на ней там долбить каждый день по 20 листов, то это не самый лучший вариант, но для небольших заметок это вполне подойдет. 2 большие клавиши по углам клавиатуры — это клавиши верхнего регистра. При нажатии на любую из этих клавиш каретка приподнимается на строго определенную высоту. И если ударить по любой из клавиш, то отпечатается верхний регистр этой клавиши. В верхнем регистре находятся все заглавные буквы, цифры, знаки и знак процента. Клавиша со стрелкой вниз возле левой клавиши регистра — это клавиша замка верхнего регистра. Она фиксирует каретку в положении верхнего регистра. Что удобно при написании материала из цифр или заголовков. В машинке есть 2 способа выделить слово. Это нижнее подчеркивание. Кстати, здесь этого символа нету. Или печать с заглавными буквами. Клавиша с такими стрелками в левом верхнем углу клавиатуры — это освобождение полей, которое позволяет перемещаться по всей длине вала.
конце строки звучит звонок и срабатывает блокировка клавиатуры. Вот на этом моменте сработала блокировка клавиатуры для того, чтобы не зайти за лист. И нажав эту клавишу, можно писать код до конца валика. Клавиша со стрелкой вправо — это обратный ход. При этой клавише каретка делает один шаг в сторону начала строки. Вот эту клавишу нужно вручную возвращать в исходное положение. Вот силы пружины не хватает. Большая клавиша впереди клавиатуры — это, как несложно догадаться, клавиша пробела или холостого хода. Ее официальное название — педаль пропуска каретки. Пробел нужен для выполнения расстояния между словами. Далее на каретке находится интервальный рычаг. Интервальный рычаг нужен для перевода строки одним движением. Таким образом, мы доходим до конца строки, слышим звонок и таким движением переводим строку. Возле интервального рычага мы также видим два рычага. Тот, который спереди, это двухпозиционный регулятор межстроечного интервала. При минимальном интервале одинарном вал делает один шаг. И если поставить его в другое положение, то вал будет делать два шага. То есть эта машинка предусматривает всего два режима межстрочного интервала. Обычно в портативках их три режима, но здесь из-за примитивности простоты конструкции всего два режима. Также здесь применяется еще старого типа зубчатое колесо с большими зубьями. При этом колесе вал делает один шаг при минимальном интервале, то есть доступны только интервалы 1 и 2, а интервалы 1,5 и 2,5 здесь недоступны. Второй рычаг возле интервальника — это свободное вращение вала. Он отводит металлический ролик от зубчатого колеса вала. Перемещаем его к себе, и вал можно свободно вращать. А так при вращении вала раздается характерный треск. Справа тоже находятся два рычага. Возле правой ручки вала рычаг свободного хода каретки для свободного перемещения по строке. Второй рычаг — рычаг освобождения бумаги. Бумага прижата к главному валу двумя рядами резиновых роликов для того, чтобы при печати она не болталась, не перекашивалась. И для того, чтобы быстро вытащить бумагу, этот рычаг перемещаем к себе. И бумага свободно болтается. Вот этот уголок нужен для того, чтобы по нему равнять бумагу, чтобы точно выдерживалось левое поле. Также машинка оснащена вот такой опорой для бумаги в виде буквы М. Щиток бумагоопорный откидывается назад, и можно получить доступ к двум полеустановителям. Они перемещаются по этой планке. Левый ставьте по началу строки, правый по концу листа. Также, если опора мешает, то ее можно закинуть вперед. Вот таким образом. Немного вот ее вот эту среднюю часть приподнимаем наверх, чтобы не поцарапать щиток. Я специально здесь сделал такую термоусадку, чтобы не поцарапать краску. И закидываем ее вот сюда вперед. Вот таким образом.
Многие по незнанию эту опору запрокидывали наоборот назад, что не совсем правильно. Кстати, вот в фильме «Карнавальная ночь», там по сюжету вот этот директор Дома культуры печатает донос, и вот там на этой машинке Москва вот эта опора запрокинута назад. Повторяю, секретаря дирекции Тосю Бурыкину просят срочно явиться в штаб карнавала. Вы свободны. Садитесь, спешите. ФЦСПС от исполняющего обязанности директора Дома культуры Огурцова СИ заявление. В то время как нашей задачей является охват трудящихся культурными мероприятиями, отдельные работники дома превращают его в балаган. Батька, вышеназванные товарищи позволили себе подорвать мой авторитет, для чего сунули мне в карман птицу и прочее. Но этого показалось им мало, и они, используя мое прямое попадание в ящик, правильно, под видом иллюзии, провези меня в этом ящике по воздуху, подвергая тем личной опасности как меня, так и многих передовиков производства, находящихся в зале, что вызвало нездоровый смех всего зала. Братцы, это я микрофон не выключил. Доведя об этом до вашего сведения, прошу принять соответствующие меры против вышеуказанных товарищей, которые очень наивно думают, что они нашли в моем лице дурака. На чем я снялся? На том, что они нашли в вашем лице дурака. Вот именно, точка. Итак, две ручки вала для прокручивания бумаги. Щиток поднимается следующим образом. Чтобы вот этот штырек не поцарапал щиток, его немного к себе делаем и приподнимаем щиток. Под щитком видим печатающие литеры, две катушки с лентой. При печати лента наматывается на одну из катушек, в данном случае на правую катушку, и сматывается с другой катушки. Когда лента полностью намотается на правую катушку, то она натянет вот этот штырек, и сработает автоматическое переключение направления ленты. Лента будет наматываться уже на левую катушку. Лента устанавливается в катушке и в лентоводитель вот таким образом. В заводской инструкции, кстати, показана схема этого установки ленты. При печати литеры постепенно забиваются краской, и их нужно периодически от краски чистить с помощью, например, ВДшки и старой зубной щетки. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.